Накануне майских праздников, которые наши власти в этом году решили сделать беспрерывными, количество новых случаев заражения ковидом в Москве растет. В России сегодня выявлено 9284 случая коронавируса. Из них больше трети, 3215 в Москве. Вот эти 3215, запомните, это действительно очень много, потому что вчера в Москве было 1800 случаев. Позавчера 200. Чиновники продолжают повторять, что о третьей волне, российские, естественно, о третьей волне говорить очень рано, но при этом в России по-прежнему очень низкий процент вакцинированных. Это всего лишь 5% россиян. Вице-премьер Татьяна Голикова сообщила, что почти 12 миллионов человек в России привиты первым компонентом вакцины от коронавируса и 7,5 миллионов двумя компонентами. Все-таки ждать ли нам третьей волны, о которой вчера говорил Блумберг? Если да, то когда? Итак, поговорим об этом с Михаилом Юдовичем Каганом, заслуженным врачом России, ведущим научным редактором сервиса «Врачу.ру». Здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, ну вот вчера была громкая публикация Блумберга о том, что в России наступает третья волна заболевания, собственно, коронавирусом. Сегодня мы увидели эту яркую цифру в Москве, которая разнится с вчерашней больше, чем на 1000 заболевших. Даже почти 1500. Как вы считаете, действительно ли третья волна неизбежна, особенно если учитывать, что россияне не торопятся прививаться? Я думаю, что будет большим чудом, если то цунами, тот всплеск заболеваемости, который мы видим во многих странах мира, особенно катастрофичен он сейчас в Индии, но и большинство стран Европы тоже ему подвержено, если этот цунами совсем не заденет Россию, это будет просто чудо. Поэтому я думаю, что нам надо готовиться к тому, что будет очередной всплеск заболеваемости. Только, конечно, сложно сказать, когда он возникнет и в каком объеме он будет. Но мне кажется, что все составляющие этого всплеска, они действуют во всех странах. И как бы они уже известны и понятны. А какие предпосылки? Объясните мне, пожалуйста. Вот вроде бы мир достаточно сейчас закупорен. Не то, чтобы мы активно перемещаемся. То есть не очень передаем друг другу с теми странами, в которых все заражены сейчас. Особенно наглядно так называемый идеальный шторм сейчас возник в Индии, где просто система здравоохранения не справляется с высокой заболеваемостью, и ситуация катастрофическая. Там возникло сочетание факторов. Распространились более заразные штаммы коронавируса новые, британский штамм в каких-то частях страны. В каких-то частях страны возникли собственные штаммы с так называемой двойной мутацией, позволяющей, видимо, избегать иммунитета в значительной степени и инфицировать, пусть даже бессимптомно, тех, кто переболел ранее. Второе, слишком рано они поверили в то, что одержали победу над заболеванием. И люди перестали носить маски, перестали соблюдать социальное дистанцирование. Партия премьер-министра заявила о победе. Там были какие-то предвыборные политические события, собиравшие толпы людей. Возобновился ряд спортивных мероприятий, например, соревнования по крикету с полными стадионами. Какие-то события религиозного плана, к берегам Ганга привлекли миллионы людей. Вот это вот сочетание. А вакцинация происходит там медленными темпами. И коллективный иммунитет далеко не достигнут. Вот это вот сочетание нам явно показывает, к чему это может привести. Вот если все это вместе сойдет. Честно говоря, если вот не берега Ганга, ощущение, что вы описываете ситуацию в Москве, в России сейчас. Но она все-таки не такая, как в Индии. Она не такая. И нет пока перегрузки системы здравоохранения. Просто есть первые признаки того, что заболеваемость возрастает. А скажите, пожалуйста, а вот появление новых штаммов, о которых вы говорите, при которых действительно заболевание быстрее передается, насколько это важно в этой ситуации, при развитии этой волны, третьей волны коронавируса, и насколько они интегрированы уже в российское общество, вот эти вот зарубежные, быстро передающиеся штаммы? Вы знаете, это основная движущая сила третьей волны, появления новых штаммов и эволюция вируса. И вот мы точно не знаем, ведь нет официальных сообщений о том, в каком количестве у нас эти штаммы сейчас распространены. Но то, что они в Россию были завезены, об этом были официальные заявления. И свойства эволюции вируса, вот эти вот законы биологии, которые действуют даже на этот микроскопический объект, они таковы, что штаммы более заразные, быстрее размножаются, их становится больше и больше в геометрической прогрессии, они потихоньку вытесняют классические штаммы. Может быть, во многих странах Европы уже и мира, может быть, классического штамма уже и вообще не осталось. Того, который изначально возник, то есть так называемого уханьского штамма, может быть, уже и совсем нет. Ну вот если судить по европейским, например, странам и по той же Индии, нельзя сказать, что как-то мир научился
как-то оперативно реагировать и эффективно бороться с коронавирусом. Опять единственное спасение – это локдаун. Собственно, как действовать сейчас нам, пока мы еще только в самом начале пути, в начале этой третьей волны? Но мы все-таки видим, что не только один локдаун имеет значение. Те страны, которые являются чемпионами по вакцинации, такие как Израиль, Великобритания в Европе, Соединенные Штаты, у них третьей волны все-таки нет. И возможно, что надо этому учиться и понимать, что нам надо наращивать с максимальной скоростью вакцинацию. Когда вакцинация недостаточно еще пока, и темпы ее не позволяют защититься полностью, конечно, нужны ограничительные мероприятия. И самое главное, надо людям объяснить, что рано пока торжествовать. И при всей накопившейся усталости от соблюдения индивидуальных мер защиты, они все-таки пока еще крайне необходимы. То есть все-таки коронавирус мы еще не окончательно победили, как вот у нас тут утверждают некоторые политики, что Россия – это тот самый оазис, такой мир благополучных джетсеттеров, где можно все, где все открыто, где люди тусуются. То есть как бы мы не настолько, не в такой находимся оболочке безопасности, в которой нам кажется сейчас. Нет, мы же видим, что достигнута плата. До сегодняшнего дня от 8 до 9 тысяч в течение месяца количество заболевших в стране, по официальным данным, и оно не снижается. И эта ситуация, конечно, взрывоопасна. Поэтому рано торжествовать победу, рано. Вирус еще не сказал своего последнего слова, и мы еще пока не применили все возможные средства для того, чтобы от него избавиться. Спасибо большое. Это был Михаил Каган, заслуженный врач России, ведущий научный редактор сервиса «Врачу.ру». Но все-таки готова ли российская экономика к третьей волне? Вот только что авторитетный эксперт сказал нам, что она неизбежна. Вот, например, Джо Байден представил целый план помощи американцев почти на